Давным-давно один сверчок волшебно сны раскрасил. Он ночку целую не спал и красил, красил, красил. А с ветерком цветные сны по свету разносились. И мальчикам, и девочкам цветные сны. Ой, привет, мальчики и девочки. Я пока к вам шла, насобирала вот целую вазочку с листочками, представляете? Смотрите, как здорово, красиво, правда? Тая, ты ничего странного не замечала в последнее время? Привет, ребята. Нет, ничего. А что, ты снова обнаружил что-то странное в этом человеческом царстве-государстве? Рассказывай. Как что? Ты что, сама не видишь? У них все деревья болеют. Так, глядишь, ни одного живого дерева не останется. Да, с чего ты это взял? Да болеют они, говорю тебе. Смотри сама. Видишь, листики пожелтели, покраснели, а некоторые вообще падают. Раньше лес был красивый, яркий, зеленый, а сейчас что? Тик, ну как ты не можешь запомнить, что здесь все по-другому. И в мире людей это нормально. Деревья-то готовятся к зиме. Это ты называешь нормально? Это самое что ни на есть эпидемия. Ты представляешь, что будет через пару недель? Ужас! Да говорю тебе, это естественный процесс. Я сама сначала испугалась, но мне потом Аська все объяснила. Ладно, слушай. Когда здесь заканчивается лето, начинается осень. Правильно, ребята? Ну, я уже слышал об этом. И что? Не перебивай! Так вот, осенью здесь становится холоднее, и природа это чувствует. Цветы заканчивают цветение, плоды кустарников и деревьев поспели, их начинают собирать. А дальше начинается самая красивая пора. Смотри! Все деревья становятся разноцветными, желтыми, красными, а кое-где еще зелеными. И потом постепенно сбрасывают листву. Чего? Совсем сбрасывают? Это что, они потом лысые будут? Ну, я так и знал. Добром это не кончится. Не перебивай, я не договорила. Так деревья готовятся к долгой холодной зиме. Все процессы внутри дерева замедляются, а древесный сок почти замирает. Дерево постепенно впадает в зимнюю спячку. А для этого листочки совсем не нужны, они даже мешают. А зимой деревца укутываются в белый наряд. Ой, как красиво! Никогда не видел такой красоты. У нас-то всегда лето. Ой, так это они что, не болеют, а просто переодеваются? Ну да, конечно, так они и зимуют. Но зачем? Оставляли бы себе листья. Какая разница, будут они зимой или нет? Может, так было бы еще красивее. Да? А куда они денут новые? Какие новые? Которые вырастут весной. О, что-то я совсем запутался. Ну ты пойми, тут у них так происходит каждый год. А в году 4 сезона. Это у нас-то один, а тут целых 4, представляешь? Это зима, весна, лето и осень. Осенью листья опадают, а весной вырастают новые. И так все время. Это называется смена времен года. Ой, в какой необычный мир мы с тобой попали. О, слушай, Тая, а что здесь еще интересного происходит? Ну, когда это, сменяется сезон? Ой, да много всего. А, к примеру, животные линяют. Ой, а это как, больно? Да нет, Тик, это совсем не больно. Старую шерстку вычесывают, а новая снизу растет. Это так у всех? Как с листьями? Одни опадают, другие вырастают. С ума сойти. Только животные без шерсти не ходят. А еще тут у них некоторые животные впадают в спячку. Представляешь? Да ты что? Не может быть. И спят по несколько месяцев. Вот, смотри. Медведи, ежики, сурки, лемуры, лягушки и пчелы. Может, кого-то еще забыла? Потом вспомню.
Класс! А есть еще что-то интересное? А то мне этот мир начинает нравиться все больше и больше. Ну, например, тут есть растения, которые остаются зелеными круглый год. Ребята, вы свидетели! Да я только что сказала, что это естественный процесс и все деревья. А вот и не все. К хвойным деревьям это не относится. Елки, сосны и деревья, у которых вместо листьев иголки, остаются зелеными даже зимой. А чего это им так повезло? Ой, ты со своими расспросами, а я так мультик хочу посмотреть. А давай потом. Ой, ну ладно, давай. Ой, они все такие красивые. Я смотрю, тебе тоже желтые листики нравятся. Вон сколько насобирала. Да, я хочу их засушить и сделать какую-нибудь поделку. Или на память оставить. Думаю, красиво будет. Так нечестно. Я тоже хочу. Ой, ладно. Пойду листики собирать. Пока, ребята. О, Тит, подожди. Ладно, пока-пока, ребята. Я тоже пойду. Цветные сны.